Опыт Коми в повышении рождаемости и поддержке многодетных семей высоко оценили на демографическом форуме Северо-Западного округа. Он прошел в Москве на площадке международной выставки форума «Россия». Глава республики принял участие в пленарной сессии. Владимир Уйба предложил при формировании новых нацпроектов предусмотреть дополнительное федеральное финансирование не только для регионов с суммарным коэффициентом рождаемости ниже российского, но и для тех субъектов, у которых он выше. Это позволит им продолжить реализацию мер поддержки, разработанных с учетом региональной специфики. К слову, суммарный коэффициент рождаемости в Коми традиционно выше среднероссийского на целых 0,15 пункта. А принятые в начале этого года беспрецедентные демографические меры уже приносят первые результаты. Приняли решение, Александр Владимирович об этом сказал, с 1 января 2024 года приняли беспрецедентное для республики решение. Значит, подняли планку с 150 до 300 тысяч, а если мама родила до 25 лет, понятно, что чем раньше начнет рожать, тем будет семья многодетнее, это известная история, 500 тысяч рублей. Соответственно, мы сегодня, семья, где мама молодая, до 25 лет, родила ребенка, у нас с учетом федеральной выплаты 1 130 000 рублей. Это уже, во-первых, задел для того, чтобы можно было приобретать квартиру, но мы на этом тоже не останавливаемся. Мы ввели 2 года назад меру поддержки молодым семьям, а молодые семьи у нас до 35 лет, 1% ипотека за счет республики. Всем молодым семьям предоставляем ипотеку под 1%. В Коми большой список мер поддержки. Еще в 2020 году в республике был введен региональный семейный капитал при рождении первого ребенка в размере 150 тысяч рублей. По аналогии с введенным еще в 2011 году региональным семейным капиталом, который выплачивался при рождении третьего ребенка. Кроме того, в республике установили ежемесячные пособия всем беременным женщинам и малообеспеченным кормящим мамам на приобретение продуктов питания. С этого года сумма выросла в 10 раз. Есть и компенсация оплаты проезда беременных из труднодоступных населенных пунктов в больницу региона. А с 2021 года каждому новорожденному вручают первый в его жизни подарок прямо в роддоме. Все, что пригодится малышу в первый год его жизни. Для многодетных семей в Коми компенсации за оплату жилищно-коммунальных услуг, детского сада, бесплатное питание в школе и путевки в детские лагеря, материальная помощь для подготовки ребенка в школу и выплаты на приобретение жилья. С 2021 года я столкнулся с тем, что приехал в район, и подходит мама с 9 детьми и говорит: вот что мне с этим делать хозяйством, у меня 3-комнатная квартира. И мы тогда ввели с 2021 года выплату субсидии 9 и более в 2021 году, в 2022 8 и более детей, в 2023 7 и более, сейчас в этом году 6 и более детей. То есть мы выделяем субсидию на приобретение собственного дома либо большой квартиры. В 2025 году у нас проблема. Спасибо. В 2025 году у нас 325 семей, и общая сумма для того, чтобы им выделили субсидию, 3 миллиарда 200 миллионов рублей. Пойдем на 3 года, то есть не останавливаемся, а 25, 26, 27 все равно продолжаем. Почему? Потому что приходят на прием ко мне с 3 детьми, нигде не стоят ни в каких очередях. Что делать дальше? Рожать. Рожать 4, вот 27 год мы пойдем на 4 и более, представляя субсидию. Рожать. А чтобы сократить число абортов и развеять любые сомнения у беременных, республика подключила к этому медиков. Теперь фельдшеры и врачи получают стимулирующие выплаты, если удалось убедить сомневающуюся будущую маму родить. И итог этой работы уже есть. Всего за 4 месяца удалось сохранить жизни 1000 детей. 5000 рублей мы платим каждому фельдшеру или врачу за сохраненную беременность с 1 января. И еще плюс 25 тысяч за рождение ребенка. Всем врачам и фельдшерам. По году у меня фельдшер и врач в среднем получат от 600 тысяч до 1 миллиона, но этим самым мы пошли за сохранением 1500 прерванной беременности в 2021
2023 году. Вот это ни с какое сравнение идет. На все эти меры поддержки только в этом году республика потратит более миллиарда рублей. Рекордная в истории региона сумма.